Стук в дверь. В загородный дом, который снимают гомосексуалы Эрик и Эндрю, воспитывающие азиатскую девочку Вэнь, приходит четверка странных людей. Гости подчеркнуто вежливы, но вооружены и настойчивы, а то, что они говорят, вселяет ужас. По их словам, мир вот-вот ждет апокалипсис, и единственный способ его остановить касается хозяев дома. Эрик и Эндрю должны определить, кто из них принесет себя в жертву, чтобы спасти остальное человечество. Поверить в такое крайне сложно, но чем дальше, тем больше вокруг подтверждений тому, что загадочные гости говорят правду. Трагедия М. Найта Шьямалана как творца в печальном несовпадении желаний и возможностей. Он умеет рассказывать истории и блестяще обращается с жанром триллера, но ему этого мало. Он хочет удивлять, просвещать, наставлять, но совместить все это ему удалось лишь один раз, в «Шестом чувстве», вышедшем, напомним, почти четверть века назад. Все, что он снимал после, несет на себе определенный отпечаток эксцентричной чудаковатости, от легкой степени, как в «Неуязвимом», до стадии тяжелейшего бреда, как в «Девушке из воды» и «Явлении». Этот отпечаток практически отсутствует в чисто жанровых триллерах за его авторством, таких как «Сплит» или «Визит». Вот только самому Шьямалану, как кажется, не очень-то интересно снимать простое прямое кино, которое нельзя под завязку набить метафорами и скрытыми символами. А парадокс в том, что даже самые слабые его фильмы никогда не проваливались в прокате с таким треском, чтобы раз и навсегда можно было сделать выводы. Вместо увесистой затрещины постановщик получал щелчок по носу, хмыкал, менял направление движения и вновь вставал на ноги. С некоторых пор Шьямалан и вовсе умерил аппетиты в плане бюджетов и теперь может не бояться ничего. Его новые фильмы еще долго будут окупаться только благодаря его имени в титрах и цепляющей завязке. «Стук в дверь» представляет собой ярчайший пример такого подхода. Благодаря завязке сюжет буквально хватает за горло, а имя Шьямалана в титрах намекает на хитрый поворот в финале. Так что 1,5 часа, что длится фильм, ты сидишь с раскрытым ртом в ожидании невероятной кульминации, чтобы в финале испытать такое небывалое разочарование, которое в Голливуде способен обеспечить только он, М. Найт Шьямалан. И дело не в том, что в фильме нет фирменного сюжетного твиста. В каком-то смысле его отсутствие, при том, что зрители его ждут, тоже можно считать фирменным твистом. Дело в том, что по окончанию «Стука в дверь» ты тупо не понимаешь, зачем ты это смотрел. О чем это кино? Что хотел сказать его автор? Над чем он предлагает нам как зрителям задуматься? Над тем, когда лично мы поверили бы в слова незнакомцев в такой ситуации? А разве это не очевидно? Как только их словам нашлось бы реальное подтверждение. Смогли бы мы пожертвовать собой, чтобы спасти мир? Если на кону также жизнь любимых, близких людей, а перспективы в случае гибели остального человечества крайне нерадостные, у кого-то есть сомнения? Что вся эта история нам должна рассказать о нас и мире вокруг? Это все отнюдь не риторические вопросы. И пафос и оплом, с которыми Шьямалан эти вопросы задает, и как прямолинейно, наивно он на них отвечает и раздражает в «Стуке в дверь» больше всего. Но даже если отвлечься от глобального и посмотреть на частности, тут тоже все не очень хорошо. Да, чисто жанрово фильм поставлен очень умело. Но опять же, почему так много торчащих хвостов, неуклюжих решений и сюжетных ружей, которые то не стреляют вовсе, то разражаются пулеметной очередью? Это еще одно кино упущенных возможностей, которое крепко держит все время, что длится, но оставляет с отвратительным послевкусием, как будто 1,5 часа, сам того не зная, внимательно слушал городского сумасшедшего.